То, что билетик ты получил. Да, ты уже большой стал. Да ты же говорил, бесплатно. Ты зайцем прошел. Пруд что-то зазеленел совсем, воды мало. Кораблик. Ну какой барбоза. Страшный. Понятно. Барбоза. Рыбачек сидел. Где? Да вот ты прошел на мост. Видишь? Лягуха. Там еще жвачка. Ну, у нас уже есть. Хватит. У нас уже есть. Ну, давай все вот так. Они хорошие. Скрепляются тяжело. Старые джонсы. А вас тоже было раньше? Вкусит? Воды нету. Ну, теперь перестал. Перестали. Это вон там как-то этой воды много кто-то. Да? Ну там, да? Кристиан. Угу.
Умничка. Потихоньку поднимайся на палубу. Потихоньку. А что такое палуба? Вот это верхняя палуба. Это как этажи. Это палуба. Угу. Это пушки. Я рулю. Я капитан. Сюда-то развернитесь хоть, чтобы лицо-то ваше снять. Капитан. Андраев. Ага. Капитан Андраев. Стоять! Батя! Батя! Барбозы. Красота. Черемуха спускается. Красивый парк. Где у меня внуки-то? Вон они.
Смотри, сколько этот катер стоит. На катере хотят. Ну, На катере хотят прокатиться. ну, я не знаю, сколько он стоит. А потом ты скажешь. Сейчас вот куда он Наташа придет, там, по-моему, тоже есть. 1000, по-моему. 1000, по-моему. Ну, прокатиться. По-хорошему ходить. Стой, стой, Паша. Вот так, стой. Туда вот дальше. Ну и все тут.